Это является хорошим стимулом для сплочения. Вот ты что, смотри, для того, чтобы коллектив сплотился. Потому что в разных кабинетах. Вот я его вижу раз, например, в месяц. Его раз в два месяца, его раз в месяц. А вот сейчас собрались, сплотились, собрали деньги и пойдем в кафе. И поговорим. поговорим и а я бы хотела сказать, а где футбол в слове кафе, там есть футбол? Нет, там да, мы будем обсуждать результаты футбола. Ага. Футбол здесь, но без нас, без болельщиков, он мертвый, мертвый, ну что, каждый самый возьмем. А вот так, когда болеешь, кричишь, и все, и стимул у них адреналин, понимаете, получается. Так что это... Хорошая. Благодаря нашему, э, как это, э, Репницкому. Какая у него должность? А, он уже сегодня а сейчас поныженный в должности? Нет, я он, не знаю, на, как... он пока остался на той, как он называется? Директор по персоналу. Нет, а по иностранному. Айчар, Айчар директор. Айдар -директор. Ай ай -директор. Ай -директор. Ай директор. Это О. вот я это... Привіт! Ви готові? Ви переможете? Так, да, звісно. Ви впевнені в цьому? Так. Да. З яким рахунком? 15-2 діта. 15-2. А що буде, якщо програєте? буде. <рес> Нічого плохого не случиться, тому що це гра в футбол, спорт. Ага. Це другая, собратися, сплатитися, угу. знайомитися. Я зрозумів. А ви впевнені в своїй команді, конечно. так? Звісно. Хто у вас найкращий гравець? Вертай, наверное, Влад лавке Ага. А ви гарний гравець? Так. Да, Кромний головне, так? Да? Ну що, які шанси? Ви зараз граєте? Ваша команда куди вийшла? Наша команда вийшла в фінал турніру. Я вважаю, у нас отличні шанси, тому що всі стараються, сплощенный колектив. і кожен уверен в групі. Який буде рахунок? О. я думаю, 5-2 в нашу пользу. Mm -hmm. Кто у вас найкращий игровец? Uh, даже не знаю. У нас нет игрока звезда, Может, у нас звезда быть? команда. Можно это вы? Uh, не знаю, не мне судить. Окей, okay. как вам турнир взагалі? Как выражение? Uh, я считаю, что это очень хорошее проведение досуга. Это сплочает наших сотрудников и нужно чаще делать такие подобные мероприятия. Все. Как вам футбол? Отлично. Команда играет. Что за идея? Расскажите мне. Ну, возникла идея у Александра Репницкого организовать корпоративный турнир по футболу. Собственно, в течение некоторого времени организовывали и в результате имеем данное прекрасное мероприятие. Вчера состоялись первые отборочные игры, играли три команды, в результате которых э, мы имеем первого полуфиналиста. В данный момент вы можете обратить внимание с положительным завершающим итогом наша команда, команда так называемая «Инкубатор», ведется счет 8-1. И очень велика вероятность, что мы сейчас узнаем, что инкубатор это второй финалист. Я когда я буду продолжать, или чи... все-таки на чем что здоровья может не выстачить. Останавливаться однозначно мы не собираемся. Мы благодарим наших инициаторов, мы благодарим наше руководство, которое помогло нам финансово, которое на средства компании куплены кубки. Вот они спрятаны в пакетике. Большой, достаточно большой призовой фонд – 8 тысяч гривен, поэтому останавливаться мы точно не будем. Тем более, что ребятам это интересно, и в своей обычной жизни после работы по следам практически каждую неделю ребята собираются и играют. Просто на интерес. А скажите, а чем вы наиграете? Я не играю, я играю периодически, но на самом деле я больше люблю баскетбол и волейбол. То нам чекать скоро турниры баскетбола и волейбол? Мы запланировали это. Надеюсь, в ближайшем обозримом будущем все у нас сложится. Спасибо, очень хорошая идея. называется